заражение растет. Начинается 213-я неделя карантина. Мрачная новая реальность. Опасный вирус мутировал. Идет температурный скрининг. Показатели в норме. Ужасающие новости. Подтвердились данные, что вирус поражает клетки мозга. На колени! Эй, нет, у меня иммунитет. Я не болен. Количество смертельных исходов превысило 110 миллионов. Всех зараженных принудительно переселяют в карантинные лагеря. Сара. Сара, что происходит? Департамент здравоохранения. Сара, что там? У соседки температура. Будет гораздо проще, если вы откроете дверь. Миссис Грант, к вам гости. Сара, прошу. Сара, открой мне. Сара! Сара, не открывай. Нет, прошу!